аускультативная симптоматика некоторых заболеваний сердечно-сосудистой системы. Раздел 1. Тоны сердца в норме и патологии. При аускультации сердца у здорового человека выслушивается 2 тона. Первый тон совпадает с началом систолы желудочков и называется иначе систолическим. Второй тон с началом диастолы желудочков и называется диастолическим. Различить первый и второй тон можно по следующим признакам. Первый тон несколько продолжительнее и ниже, чем второй. Между первым и вторым тоном пауза короткая, а между вторым и следующим первым тоном пауза длинная. Первый тон громче в области верхушки, второй тон на основании сердца, то есть в местах выслушивания аорты и легочной артерии. Прослушайте нормальные тоны в стандартных точках аускультации сердца. На верхушке. На аорте. На легочной артерии. У мечевидного отростка. В точке Боткина.